Ребят, всем привет с выставки в городе Казань. Казань Boat Show. Очень много лодок, начиная с компании Триера, Спинч, Бот, компания Вельвет, Виктори. Ну и вот мы сейчас расскажем вам чуть-чуть про обновленную модель лодки Триера 460. Она на самом деле уникальная. В чем ее уникальность? Первое. Цвет. Вот такого цвета нет ни у кого, только вот у компании Триера именно в этой лодке. Принт борта. В национальных традициях очень интересно, уникально, красиво, необычно, запоминающееся. Ну, просто красиво. Далее идем по лодке. Здесь мы видим на носовой фиш-платформе традиционное покрытие от компании Триера Floor Fish. И смотрите, сливные шпигаты, брендированные компанией Триера. Я раньше таких не видел. Ручки. Володя, Ильин, привет. Здесь уже не только мизинцем можно туда попадать, а обычным пальцем и открывается. Смотрите, какие красавцы, да? Учли замечания. Далее идем. Здесь у нас стоит стекло. Заметьте, это стекло, и оно полукруглое. Вот у меня такого нет, а здесь уже такое есть. А? Как вам? Растет компания Триера. Далее заходим в основной кокпит. Смотрите, 2 ряда сидений для пассажиров. Ну, где вы такое видели в таких размерениях 460? Нигде, только компания Триера. Это тоже очень интересное решение. Причем, что в нем хорошего, то что вот мы вчера были на тест-драйве на этой лодке. Передние пассажиры, задние пассажиры. Очень удобно, комфортно, никому не мешается. То есть задний пассажир, в принципе, ни коленками, ни животом, ни какими-то своей мускулатурой ничем не мешает ни соседу, ни впереди сидящему. И вот, пожалуйста, 5-местная лодка, и комфортно здесь. 1, 2, 3, 4. И сюда вот 5-й можно посадить. Мотор Hidea 60. Наш с вами любимый мотор, наверное, на ближайшие года. Ну, есть еще любимый, но это один из. И вот под ним эта лодка в полной загрузке выдает прекрасные скоростные показатели. На штатном винте мы спокойно выходим на глиссер. И в районе там 50 км в час он нас везет в полной загрузке. Вот, что я хочу сказать, что компания Триера развивается. Компания Триера не стоит на месте. У компании Триера большие перспективы. Такую и весь модельный ряд вы можете купить у нас в городе Самара по адресу улица Белорусская, 71. Волжский ветер. Мы ждем вас. Всем хорошего дня. Спасибо. До встречи.